Gospodи bene mi susa, mis miraim sa pereta boy, чудесным образом сегодня. Мы покараемся Тебе, Господь. И мы говорим, Господь, жив Господь. По благодати Твоей мы тоже живы. Господь, я предоставляю Тебе сегодня этот зал. Предоставляю Тебе сегодня эту лидерскую школу. И прошу Тебя, Господь, Твоей чудесной рукою, как Ты образуешь кости в утробе, и никто не знает как. Как Ты, Господь, даешь жизнь младенцу, и никто не может объяснить. Я прошу, чтобы таким же образом, чтобы Ты возрастал и понял тысячи лидеров с этой церкви, с этих людей, которые представлены здесь сегодня. Чтобы Ты сделал чудо созидания, чудо сотворения во имя Иисуса Христа. Я прошу Тебя, Боже, чтобы Твой Дух двинулся и двигался по этому залу на заседание, на взращивание. Пусть, Господь, пойдет дождь спасения. И именем Иисуса пускай произрастает спасители национы. Пускай спасители произрастают из плоти и крови. Чтобы мы стали, Боже, гигантами на освобождение, на сокрушение Твоей дыми ада, на созидание Твоего царства. Пусть Твой дух мужества, Твой дух веры, Твой дух величия, Твой дух посвящения, пусть этот дух не зайдет на этой неделе на всех детей Твоих, которые Ты сегодня будешь поднимать. Благодарю Тебя, Боже. Мы отдаем все Твои руки. Пусть особенная способность, особенная благодать, особенное помазание подкрепит Твое слово на этой неделе. Пусть особое движение, особое действие Духа Святого имеет место на этой неделе. Помажь сам людей. Излей новые уровни. Ранее невиденное помазание. Излей на Твоих людей. Чтобы мы соприкоснулись с чем-то выше разума, выше человеческое. Но что-то небесное пускай окутывает нас. Небесной силой, небесной нечеловеческой возможности. Благодарим Тебя, Боже, что Ты это все осуществишь и сделаешь ради имя Твоего, Господь. Мы благодарим и славим. И весь народ Божий скажет. Слава Тебе, Господь. Дайте Богу славу. Что-то новое. Что-то новое, друзья мои, начинается по Царству Божие. Я согласен, что для кого-то кто-то просто сюда попал по инерции. Он еще не понял, во что он вошел. Или к чему он присоединяется. Кто-то сюда просто случайно попал. Кто-то сюда просто толпой попал. Кто-то сюда просто попал, потому что что-то хочет видеть, что это такое. Кто-то сюда пришел просто, чтобы себе лучше чувствовать. Кто-то пришел сюда, чтобы просто очередное откровение вооружиться. Кто-то сюда пришел просто, чтобы галочку себе поставить. Я тоже закончил. Это лидерское. Но и среди этих всех множеств найдется каких-то людей, которые настолько отчаянно цепляться за Бога, которые реально откроют так свой дух, которые высвободят дух жажды и отчаяния,
до такой степени, что Господь отметит их. Что Господь скажет, да, вот такой жаждущий, вот такого я искал в этом народе. И таких людей Господь будет помазывать особенным образом. И эти люди будут владеть огромными, невероятными возможностями в Боге. И ими будет написана уже следующая история этой страны. Во имя Иисуса Христа. Примите это как пророчество. И чья-то жизнь это исполнится, это пророчество. Так что, как Иисус сказал, не посчитайте дни все маловажным. Как вот Зикария говорил. Не посчитайте эти дни маловажным. Не пренебрегайте малое стадо. Потому что что-то новое начинается в Посольстве Божьем. Что-то новое начинается в Посольстве Божьем. Чего нету кадра, друзья? Кадры на экране. Показывайте экран. Кто там ответственный за кадры на экране? Почему его не подключили? Кто ответственный вообще за эти вещи? Этого человека надо выгнать. Чтобы завтра уже другой человек стал, который будет думать головой и будет знать, как подключать. Кто-нибудь есть администрация здесь или нет? Короче, новые дни начинаются в Посольстве Божьем. Дни, когда Бог отсеивает для себя своих делателей. У Бога нет проблем с пробуждением. Всегда есть проблемы с людьми, кого Он будет использовать для пробуждения. Кто будет нести это пробуждение. У Бога всегда есть проблемы с делателями. И эта школа, она и положит основание для серьезных делателей. Так что это все зависит от нашего с вами настроя. Если вы настроены но то так и получите. Но если вы будете настроены целенаправленно, чтобы вы не видели ни соседа, ни человека рядом, ни спереди, даже ни пастора Sunday. Но если вы будете настроены, чтобы подключиться к небу, вы будете видеть Бога живого. И вы будете, ваша надежда присоединяться к Господу вот так, и вы будете от Него ожидать, к Нему стремиться. Вы будете просить у Него, то вы увидите, что Господь очень чудным образом удивит нас. И это может стать основание для такого великого в жизни каждого, кто вот так воспримет, что пастор Sunday уже не станет как какой-то спец или незаурядный, какой-то ненормальный, какой-то герой. Но вы будете иметь хотя бы получить это семя, чего можно запросто знать и быть уверены, что я тоже стану такой, как пастор Sunday, и хотя бы на своем уровне, как минимум. Так что поздравьте, кто пришел сюда, кто рядом с вами. Поздравьте друг друга, вы можете присесть. Спасибо, хор, можно занять свое место. Спасибо. Вы, наверное, в курсе, что это не служение по воскресенье, это также не служение по четвергу, это не обычное служение, это даже не лидерская школа, это есть школа, это даже не лидерское собрание, это есть школа, лидерская школа. Слава Богу за господина Лусенко и за King's Capital, потому что если бы это все не случилось бы, я вам говорю, меня бы не было в Украине в это время, и следовательно не было бы этой школы. Но благодаря тому, что эти все проблемы случились, Бог вынужден меня остановить и заниматься церковью. И мы будем так ею заниматься, что дьявол будет еще жалеть, что он это вообще устроил.
Это только первая школа. Такая же школа будет в октябре. Первой неделе октября мы будем делать такую же школу. Однако сейчас давайте возьмем наши пожертвования. Именем Иисуса Христа мы благословляем всякого дающего, доброохотно дающего сегодня во имя Иисуса Христа. Аминь. Если у кого-то есть там микрофон, открывайте Библию, вы будете мне помогать читать время от времени. Господь, я теперь предоставляю себе Твои руки, Боже. Я не хочу быть тем человеком, который будет говорить на этой неделе. Я не хочу быть тем человеком, который будет учить на этой неделе. Я хочу быть оружием в Твоей руке. Хочу быть молотком в Твоей руке, Господь, кулаке Твоем. Именем Иисуса, наполни, переполняй меня Твоими мыслями сегодня. Переполняй этот сосуд, Господь, Твоими намерениями. И дай, Боже, чтобы Твои намерения, все, что Ты преследуешь, все, чего Ты хочешь достичь, чтобы она была осуществлена сегодня и на этой неделе. И раз открой, Господь, сердца и разум Твоих людей. Дай, Господь, чтобы люди не легкомысленно отнеслись к этим дням и к этим словам, которые мы услышим и примем от Тебя. Дай, Боже, чтобы перестройка, революция начнется, Господь, в нашем сердце, в наших сердцах, в наших разумах, наш дух. Пусть начнется, Господь, Твоя буря, Твое землетрясение, через который, Господь, это выбух, это взрыв пойдет через нас по всему миру, Господь. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Недавно, уже несколько месяцев тому назад, во сне, пока я спал, со мной часто Бог так говорит. Бог пришел, я его не вижу, сплю. Я не знаю, если Бог тоже так говорит с кем-то из вас, но со мной постоянно. Сплю и слышу четкий голос, как будто я не сплю. И я знаю, что это Бог, потому что это постоянно так бывает. Я просто как будто кто-то висит надо мной, и Бог начинает говорить определенные слова. Вот, что касается этой лидерской школы, я даже не знаю, что это на лидерской школе, я буду это учить, но просто Бог пришел и начинает мне говорить некоторые слова. И что Он говорил? Он так и назвал. И говорит, христианская жизнь, которой вы находитесь, это не спринтерский бег, а это марафон. То есть это бег на длинной дистанции. И из-за того, что это длинная дистанция, многие не рассчитывают свои силы и зачастую не доходят до конца. Из-за этого многие отпадают, начинают хорошо, начинают как спринт, с всеми усилиями, выбегают вначале ревностные всех, активные всех, радостные всех, счастливые всех, но в конце концов заканчивается полудистанцией. Вообще тем, что они отпадают вообще от Бога и вообще попадают в ад. Но если кто поймет, и кто будет иметь в виду, что вот это бег, который у нас есть, не короткая дистанция, а длинная дистанция, это бег, марафонный бег, то можно будет задавать себе и поставить перед собой несколько жизненно важные вопросы. Во сне. И я начинаю слышать эти вопросы. Он начинает мне И обычно, когда такие сны бывают, иногда ты забиваешь. Но когда Бог приходит, оно так четко, чем вы сейчас меня слышите. И то, что интересно еще, не только я слышал, но когда я проснулся, я продолжал слышать этот голос. И я не забил эти все пункты, которые мне говорил. Представьте себе.
Это то, что показывает, что это не просто сон. Это посещение Божие. Он пришел, проговорил эти все вещи. И представьте себе, это уже не сколько месяцев назад, может быть, 9 месяцев назад, или что-то, или 11 месяцев назад. Но Бог мне не дал никому рассказать об этом. Он мне не дал нигде проповедовать об этом. Он просто говорит, закрой, запиши это все и закрой. Именно сейчас, когда он мне уже сказал, вот теперь сделай школу, он говорит, вот эту школу как раз начнем с этого. Богу надо было очистить церковь. Богу надо было убрать какие-то премисы. Богу надо было какие-то заторы убрать с дороги. Богу надо было подготовить почту, чтобы это слово могло попасть в правильную почту, чтобы она могла прорастать и принести правильные плоды. Поэтому не считайте маловажным дейсей. Не считайте маловажным дейсей. Не считайте маловажным дейсей. Это жизненно важное время мы живем с вами. И жизненно важное время для истории Посольства Божия. Вот эта школа, это начало нового что-то, которое станет большим и великим на будущее. Поэтому кому удалось сюда попасть, тому повезло. Что же Бог мне говорил в этом сне? Это то, что жизнь – это путешествие, не короткое, а длинная дистанция. И он мне поставил 5 вопросов, которые человек, который хочет дойти и закончить эту дистанцию в марафоне, должен себя поставить. И должен потом контролировать собой и поправлять всю свою жизнь, протяжение всю жизнь, как компас, да? Как компас, который эти вопросы должны выступить как компас, который будут поправлять, которые будут исправлять и которые будут вести и помочь этому человеку все-таки осуществить и выполнить ту программу, ради чего Господь изначально его вообще сюда запустил, вообще сюда послал. Ведь мы все знаем с вами, что никто сюда не попал случайно. Бог каждого создал и прислал сюда для своей задачи, на миссию. Мы все сюда пришли на миссию. Он прислал нас сюда для определенной задачи. Однако, до того, как я начну говорить об этих 5 или 6, я потом позже добавил еще 1 пункт. До того, как я буду вам говорить об этих всех пунктах, которые Бог мне говорил, я проснулся, написал все то, что мне сказал, и тут же вспомнил, что я уже что-то подобное слышал. Я помню, когда приезжал сюда к нам Майс Монро, я не знаю, сколько лет тому назад, лет 9 или 10 лет тому назад, 10 лет тому назад, первый раз. И он первый раз упомянул нам о подобном. Те, которые меньше 10 лет в церкви, или меньше 9 лет в церкви, поднимите ваши руки. То есть многие из вас, в основном вас не было на этом служении. Он здесь стоял на этой сцене и рассказывал нам о том, что есть 5 вопросов, которые каждый должен задать себе, если он хочет осуществить свое призвание. А потом его книги были переведены на русский. И есть у него книги, много книг, уже Майса Монро, которые есть. И во многих из этих книг он постоянно повторял эти вопросы. Но те вопросы, которые Бог мне дал, они были схожи, но они вообще были совсем другие. И мир это еще не слышал. Если мир уже знаком с этими вопросами, которые поставил Майс Монро, и уже все люди читали в книге, но эти еще не вышли. Но я потом, когда я уже готовился к этому занятию сегодня, я понял, что если я не повторю вам
эти вопросы мы самому и сразу вам ведам, то, что Бог мне дал, то многие могут путаться или что-то не понять. Или, то есть Бог, видя и зная, что эти вопросы уже были первые от Майс Монро, может быть, он ему открыл или кому-то открыл. И он знает, что это уже следующий этап для нас. Поэтому я думаю, что всем нам надо вернуться сейчас к этим вопросам, которые были даны нам Майса Монро, и себе ответить. Я подготовил эти вопросы здесь уже, и вы можете с этого начать. Однако я хочу предупредить также, что эта школа не для лентян и не для людей, которые никуда не идут и ничего не хотят достичь или добиться в жизни. Это школа для тех людей, которые конкретно хотят к чему-то прийти и в чем-то себя реализовать в этой жизни. В связи с этим шуток не будет. Это значит, если я буду вам сейчас задавать эти вопросы, вы должны ответить мне. Будут экзамены после этой школы. Я хочу, чтобы кто-то здесь из миссионеров сказал, есть кто-то из вас, кто будет все вопросы записывать из офиса. Каждый должен записать себе эти вопросы, а потом мне нужно дать вам 2 недели до следующего помазания. Это 7 или какое у нас число? 7 число, да? 1 воскресенье июня. Надо сдать эти все экзамены. Как нужно сдавать эти экзамены? Все вопросы, которые я вам сейчас задам, и буду говорить в протяжении этих лекций, буду задавать разные вопросы. Слушайте, у кого кровотечение, положите руку на себя именем Иисуса. Я приостанавливаю это кровотечение прямо сейчас. Перестань течь именем Иисуса Христа. Я буду задавать разные вопросы при разных учениях. И вы должны себя записывать. И у вас только 2 или 3 недели, получается 3 недели, чтобы отвечать на все эти вопросы. Кто ответит после 3 недель и принесет свой ответ, после того не будет воспринят. Мы не берем эти ответы. Какой тогда разница будет между теми, которые ответили, и теми, которые не ответили? Те, которые ответят в срок и дадут свои тетради, я буду работать с этими ответами, и только с этого числа, с этих людей выбираю и себя составляю новый список людей, с кем я вижу и буду строить новые перспективные лидеров лица посольства Божия. И с этих числа, которые я видел, не все будут отобраны. Те, которые будут отобраны из этих людей, я буду определить для себя уровни обязательности людей, уровни ответственности людей, уровни подготовки людей, уровни посвященности людей, уровни призвания людей. И буду группировать и делать себе планы на перспективы, то, что Бог будет делать в посольстве Божьем. Чтобы вы не сказали, что вас не предупредили. Предупреждаю заранее. Это значит, как нужно эти вопросы сдавать. Либо, если вы не пользуетесь компьютером, идеальный вариант – это на компьютере набирать эти ответы все, пока вы их пишете. Но желательно ответить на компьютере и сделать себе, как реферат пишут, или доклад, или что-то такое, ответ сделать, так дипломная работа, вот так сделать. Это лучше всего через компьютер. Если у вас нет компьютера, вы не работаете на компьютере, возьмите тетрадь, отдельную тетрадь, желательно большой, чтобы хватило, потому что ответы ваши, оно может занять целый тетрадь, не маленький, а большой. То есть, потому что вы будете конспектировать. За эти 2 недели надо успеть, вам придется читать как минимум 10 книг и брать из них ответы, а потом, еще другие вопросы тоже. То есть, и поэтому очень серьезная задача.
Это будет самое занятое две недели в вашей жизни. Но это специально будет так сделано, потому что мне надо отобрать себе непростых людей, а людей, которые действительно серьезные, которые действительно хотят куда-то идти дальше с Богом. Итак, кто-нибудь из офиса там, подадите мне сюда, пожалуйста, три книги Майлз Монро, откуда вы взяли эти вопросы, пожалуйста, подадите мне сюда название. Какие вопросы здесь Майлз Монро предлагает нам ответить, чтобы определить, кто мы в жизни? Первый вопрос. Для чего я живу? И это первые вопросы, которые вам надо тоже будет отвечать в вашем тетради, которые вы будете ответить. Для чего я живу? Что это значит? Пояснение, даю чуть-чуть пояснение. Цель моей жизни. Это значит цель моей жизни. Второй вопрос. Куда я намереваюсь прийти? Куда я намереваюсь прийти? Я не знаю, кто так переводил эти вопросы. У меня совсем по-другому они были написаны, когда я... Да, поэтому я не знаю, откуда они нашли эти вопросы. Но то, что у меня было, когда он здесь был, мы записывали, то, что я читал по-английски. Давайте я по-своему, свой вариант вам дам. То, что здесь, они говорят, что с его книги, я не знаю, какие-то переводчики нашли, что шудили, что хотели. Или я не знаю, может быть, это мой офис, это шудил сюда. Но ничего, я вам напишу по-другому. Извините, оставьте эти вопросы. Давайте по-другому. По-другому напишу. Первый вопрос, как я помню, как я себе записал. Who am I? Это значит, кто я? Первый вопрос, кто я или кто я есть? Кто я? Второй вопрос, откуда я? Не, конечно, первый вопрос пояснение. Это значит, кто я? Значит, кто я? Меня зовут кто-то, кто-то, кто-то. Кто я? Ваша идентификация, идентичность. Кто вы? Кто я? Ваш род? Ваша семья? Кто я? Ваши все возможности? Пускай каждый отвечает на этот вопрос, как он может. Это вопрос самоосознания. Самоосознание, кто я. Важно, чтобы мы поняли, кто вы на самом деле. А если кому-то нужно будет пояснить для себя больше, пояснение, я вам дам материал, который можно читать, чтобы ответить более четко на этот вопрос. Второй вопрос. Откуда я? Пояснение. Это вопрос отвечает на вопрос с вашего корня. Откуда я? То есть это разумение и понимание вашего источника. Вашего источника. Третий вопрос. Почему я живу? Почему я живу? Этот пункт отвечает на вопрос цели. То есть, какова моя цель или предназначение? Или для чего я живу? Может быть, лучше так сказать. Для чего я живу? Для чего я живу? Следующий вопрос. Что я могу делать? Или что я смогу делать в жизни? То есть, это вопрос вашего потенциала. Что я могу делать? Или что я смогу делать? Это вопрос вашего потенциала.
Следующий вопрос. Что я могу менять или изменить в жизни, что есть? Это вопрос влияния. Что я смогу поменять? На что я могу влиять? Что я могу изменить? Что я могу изменить? Если вы хотите больше об этом узнать, есть книги Майлз Монро, разные книги. Есть одна книга здесь «В поисках предназначения». Есть другая книга здесь «Бремя свободы». И есть другая здесь книга «Сила и принципы ведения». Но наверное, есть другие книги Майлза Монро, которые можно читать. Но это добровольно. Если у вас есть осложнение, как ответить на эти все вопросы, и вам не все понятно, вы можете эти книги читать. Или мои книги. У меня тоже есть книги, которые отвечают на эти вопросы. Вы можете себе тоже это написать, эти книги. «Знаешь ли, кто ты?» У меня есть такая книга «Знаешь ли, кто ты?» Поможет вам. Следующее. Кто ты в истории? Следующая книга «Призвание, предназначение и достижение целей». Следующая книга «Осуществляй свое призвание». Вот эти книги записали, что пропустили. Хорошо, я начну с последнего. Осуществляй свое призвание. Последнее, что я сказал. До того я говорил за призвание, предназначение и достижение цели. А до того я говорил за кто ты в истории. А до того я говорил, знаешь ли, кто ты? Эти книги тоже вам помогут. Теперь непосредственно, вы поняли, да, что на эти все 5 вопросов вам надо отвечать. Понятно? Надо ответить на эти все 5 вопросов. Это первые мои вопросы. Эти книги, которые я вам дал, это не конспект надо делать, а прочитать надо, чтобы вам было легче, подробнее и конкретнее и четко и правильно ответить на вопросы. Вы поняли, да? Что непонятно? Все понятно? Теперь к главному вопросу. Questions for the journey of life. Жизненные вопросы. Как там? Жизненные важные вопросы, да? Так можно так сказать. Так просто пойдет, понятно? Жизненные важные вопросы, на которые каждый должен ответить, чтобы закончить дистанцию не в начале, не в середине, но чтобы марафон жизни есть марафон, чтобы закончить этот марафон, а не спринт. Бог в этом сне, когда Бог мне об этом говорил, показывал картины. Он не говорит, а я вижу картины жизни Авраама. И Бог мне дает понять, что жизнь Авраама это не просто тема для проповеди. Это не просто как-то на кого-то, какого нужно смотреть, как на патриарха какого-то
неизвестного. А жизнь Авраама он дал нам как иллюстрация, как описание, какая должна быть наша с вами жизнь. С чем мы с вами будем сталкиваться, какие будут вызовы, какие будут проблемы. И вообще-то как иллюстрация жизни каждого из нас, который спасен во Христе. То есть, допустим, Авраам был призван Богом. Это то же самое, как каждый из нас, который был призван Богом, тоже на спасение. Он был призван Богом, оставить свою родину и прийти к Богу, и следовать за Богом. Также каждый из нас во время покаяния, когда мы покаемся, мы принимаем решение. Покаяние – это тоже решение следовать за Богом. Мы с вами, когда смотрите на жизнь Авраама, решение следовать за Богом – это не просто миф, абстракция. Это требует четкие, конкретные вещи требуются. Решение, призыв Бога на его жизнь, стоило ему живота. Стоило ему живота. Стоило ему, чтобы он покинул, оставил привычное. Наше то же самое с вами призвание, покаяние, призвание следовать за Богом, живота должно нам стоить. Давайте не будем жить больше в иллюзии, и в абстракции, и в какие-то самообманы. Покаяние значит следовать за Богом, а это значит оставить привычный образ жизни. Помните, что все, что я сейчас вам говорю, будут вопросы. Поэтому отмечайте и конспектируйте правильно, и слушайте внимательно. Покаяние – это призыв следовать за Богом. И следовать за Богом подразумевается, что принять решение оставить живота. Покинуть привычный образ жизни, греховный образ жизни, и сделать решение, принять решение, чего бы там не стоило, последовать за Творцом моим, за моим Создателем. Чего бы там не стоило, я принял решение ответить на его призыв. Я принял решение идти за Господом. Чего бы там не стоило. Потом мы видим, что оставить все и последовать за Богом, это еще не все. Бытие, 12 глава, с 1 стиха по 4 стихи. Оставив все, это еще не все. Внимательное изучение жизни Авраама показывает нам, что много чего можно у него учиться. С 1 по 4 стихи. Бытие. Бытие, 12 глава, с 1 по 4 стихи. «И сказал Господь Аврааму, пойди из земли твоей, от родства твоего, и из дома отца твоего, в землю, которую я укажу тебе. И я произведу от тебя великий народ, и благословлю тебя, и возвеличу имя твое, и будешь ты в благословении. Я благословлю благословляющих тебя, и злословящих тебя прокляну, и благословятся в тебе все племена земные. И пошел Авраам, как сказал ему Господь, и с ним пошел Лот. Ты, наверное, уже считаешь больше, чем я сказал. Ну, спасибо. До конца считал. И пошел Авраам, как сказал ему Господь, и с ним пошел Лот. Авраам был 75 лет, когда вышел из Харана. То есть первое, что мы должны здесь отметить, это то, что ему пришлось что-то оставить. Не верьте такому Евангелию, который только говорит вам, что вы будете только приобретать, когда вы принимаете решение следить за Иисусом. Прежде всего, вы будете терять. Вы будете, конечно, приобретать Господа, но вы тоже будете терять тут же то, к чему вы были привыкли. И даже если надо будет, вы будете терять даже люди, кого вы любили когда-то, которые
Este ani budu stajat na puti ili mešat. I zanyate определенные, которые вы любили раньше, вам придется, может быть, когда-нибудь, ну, может быть, вашего послушания Богу, следовать за ним, будет стоить вам и этого тоже. И сегодня мы делаем выборы, друзья. Насколько мой вопрос к вам? Вы можете это писать себе просто. Это не вопрос, на который нужно ответить пока. Это просто вам. Насколько вы готовы платить цену, как Авраам, чтобы послушаться Богу, чтобы идти за Богом и чтобы наследовать жизнь вечную. Он Аврааму сказал, что он следовал за ним, и он приведет его к землю обетованную. Сейчас он то же самое говорит нам, чтобы мы следовали за ним, и он даст нам жизнь вечную. Давайте мы все скажем жизнь вечную. Жизнь вечную. Еще раз. Еще раз. Так что наши занятия с вами здесь на земле, или что мы ходим в церковь, хожу в церковь, не хожу в церковь, кто-то говорит, хожу, но мне уже не интересно, отходим от церкви. Поймите, что отойти от церкви, отпасть от Бога, ходи в церковь или не ходи, это не вопрос только сиюминутного времени. Это не вопрос только земных вопросов. Оно мне уже не помогает. Я уже получил ответы на свои вопросы. Это уже мне не интересно. Это, наше решение следовать за Богом, это решается вопрос жизни вечной. Это решается вопрос вечности. Не забудьте это никогда. Наш выбор следовать за Богом, ответить на Его призыв, мы принимаем решение не просто жить хорошо на земле, не просто исполнить свое призвание на земле, не просто состояться на земле. Потому что если эта четко не будет определено вами, если вы не решите для себя, что нет, мой Божий призыв на мою жизнь, это призыв наследовать жизнь вечную, это призыв о вечности. Не просто о вопросе состоятельности на земле. Из-за того, что люди для себя не ответили на этот вопрос, поэтому зачастую бывает так, что кто-то может спотыкаться. Я обиделся. Я вообще больше не буду ходить в этой церкви. Я соблазнился. Я вообще все обидел. Я обижен. Ты обижен на твою судьбу. Обижен на вечность. Обижен на рай. Обижен на Царство Небесное. Добре пожаловать тогда в этом случае в ад. У тебя только один вариант, только один альтернатив. Либо ты идешь, зубами держишься за Богом, любой ценою, любыми путями, но держишься, чтобы до конца наследовать жизнь вечную. Либо ты можешь позволить себе спотыкаться, позволить себе упасть и отойти от Бога, и тем самым дать себе отсчет, что ты идешь в вечное мучение, вечное ад, вечное страдание. Это тоже вечная жизнь. Либо в раю, либо в аду. Это тоже вечная жизнь. Так что наше хождение здесь в церкви, это не потому, что я хочу служить, или потому, что мне это помогает. Ведь есть люди вокруг нас. Спросите, может быть 50%, может 80% людей вам скажут. Хожу в церковь здесь, потому что мне интересно, потому что мне хорошо, потому что нет. Или потому что я не хочу умереть от наркотиков, или от алкоголя, потому что мне это исцелило, потому что это мне помогло. Это все ерунда, это все временное. Это все земное. Задача главная, почему ты был призван, все-таки это где проведешь вечность. И мы, отвечая на его призыв, даем себе, мы должны дать себе отсчет раз и навсегда, что я не должен покинуть этот мир в состоянии отступничества. Я не должен покинуть этот мир без веры в сердце. Я не должен покинуть этот мир без уверенности о том, что мое следующее место обитания – это у его ног, что он ждет меня, что он примет меня.
Що Он буде рад мене видіти. Що Он буде хвалити мене. Що Он знає мене по імені. І що мої книги записані в Его книге вечности. Решите этот вопрос для себя раз и навсегда. И еще просьба ко всем вам. Передать как лидеры, и это как центральная тема жизненной деятельности нашей церкви. Что я тебя не веду как лидер домашней группы, чтобы ты только где-то был активный. Я веду тебя в рай. Я веду тебя в Царство Божие. Я веду тебя в жизнь вечную. Я ответственен за то, куда ты попадешь. И вы как лидеры, пусть это повлияет на все ваши отношения, на ваше поведение, на ваши характеры. Пускай это подсознательно влияет на вас всегда, что мы вступили в гонку за вечность. Мы вступили в рейс. Мы вступили в путь за вечность. И все мои деятельности, все мои попытки, все мои дела должны быть контролируемы вечностью. Для этого я хочу, чтобы вы читали книгу Джона Бивера «Движимый вечностью». «Движимый вечностью». Найдите эту книгу, очень важно, она отрезвит. Потому что когда я смотрю и вижу многих людей из церкви, как они себя ведут, они могут себе позволить говорить, как хотят, критиковать, кого хотят, вести себя, как хотят, обижаться, уйти, прийти. Такое впечатление, что вообще еще не дошло тема вечности. И я не знаю, как если у нас тема ЕСБО или встреча с Иисусом, эта тема достаточно затрагивается. Именно о вечности. Если нет, давайте... Миссионерский центр, опишите себе, нужно это добавить именно встречу с Иисусом. Что вопрос вечности, надо, чтобы каждый, кто приходит в церковь, чтобы раскрыли это ему до конца окончательно. Что никто не пропускает, не приходит в эту церковь и говорит, что он не понимает, почему он ходит в церковь. Он ходит в церковь прежде всего, чтобы не пропустить небо. Но пока на земле надо видеть. Небо – это наша конечная станция, это наши конечные точки, куда мы идем. Но пока на земле Бог оставляет нас здесь, на земле, для осуществления определенных для него задачи и занятий. И Он никого просто так не спасает, чтобы просто сохранить его в инкубаторе здесь, чтобы он ничего не делал на земле, только чтобы его сохранить, пока он попадет на небо. Нет такого понятия. Это ложь, это миф, это не бывает. Если он спас человека и призвал человека здесь на земле, если он его не убьет в тот же самый момент, или на следующий день его не соберет на небо, это значит, что определенный промежуток времени, который у него здесь остается, который он проведет здесь на земле, есть задача в сердце Бога, которая должна быть этим человеком выполнена. Но заметьте себе, что это задача в сердце Бога, не твоя задача, не прикрученная или задуманная тобою какие-то проспекты или это самое. Это задача, которая в сердце Бога. Богом должно быть оно тебе открыто. Либо через лидеров твоих, пасторов твоих, друзей твоих, протяжение всей твоей этой земной жизни, Бог тебя будет определять и открывать, какие же эти поручения и задачи, почему Он тебя оставил на земле. Поэтому твои жизненные годы или пути, или время на земле, оно предназначено для осуществления определенной Богом задуманной миссии. Богом предназначена задача и миссии для каждой судьбы, для каждой жизни. Ты просто здесь не доживаешь до смерти. Ты просто здесь не тратишь время, не сжигаешь жизнь.
Осуществляешь задачи предписанной небом. Эта задача может быть от того, чтобы стать президентом страны, или пастором большой церкви, как пастор Сандей, даже к тому, чтобы просто молиться, даже до такого, кто сделает это, допустим. Кто-то призван стать пастором Сандей, а кто-то призван просто стоять рядом и молиться за него. А кто-то призван просто быть помощником ему. А кто-то просто призван войти в это его. Но каждый будет знать. Бог будет открывать каждому. Но то, что каждому дано это время промежутка, здесь бит промежуток на земле осуществлять какую-то, это 100%. И каждый это должен определить для себя. У кого-то будет свое самостоятельное, к чему я говорю за пример пастора Санды, у кого будет свое самостоятельное поле, а у кого-то надо присоединиться к кому-то поле, или у кого-то надо просто быть в команде в общем. Но каждый будет знать, что он что-то делает, которое будет иметь вечное последствие, которое отвечает вечный зов, вечным зовом. Зов задачи неба, что это Бог приписал мне эту задачу, и я счастлив от того. Счастлив от того, что угождаю ему. Даже если тебя бьют со всех сторон. Даже если тебя ненавидят весь мир. Но ты счастлив от того, что ты делаешь то, что он уже что ты делал. Даже если ты несовершенный, даже если ты спотыкаешься и падаешь на каждом шагу. Но ты можешь быть уверен, счастлив от того, что ты от тебя стремишься к цели, от тебя стараешься. И Бог это знает, и Бог это отмечает. Потом по жизни Авраама мы начинаем обнаруживать, что раз жизнь на земле это не спринтовский бег, а марафоновый бег, что Аврааму, как наша иллюстрация, как наш пример, ему было не просто так, что, ответьте на призыв, класс, я уже добежал, слава Богу, ура. Оказывается, это длинный путь. И в этом длинном пути, или в этом марафоне, у него, как и у нас, будут разные моменты. Будут взлеты, будут падения. Будет время радоваться, будет время плакать. Екклесиаст 3 глава, с 1 по 8 стихи. И когда мы считаем жизнь Авраама и жизнь других героев Ветхого Завета, мы начинаем следить за них, что сначала Авраам побежал, пошел, классно, все за ним хотели идти. Он взял с собой Лота, потом взял с собой Сару, взял с собой Росвен, папу. Папа умер при дороге, во-первых. Это о чем говорит, в нашей с вами жизни не все, с кем мы начинаем, мы закончим. И это есть жизнь, это есть факт, с которым надо с нами считаться. Одни умрут раньше нас. Или мы умрем раньше кого-то. А другие просто уйдут. Отец Авраама умер. Ему пришлось все равно идти дальше. Фокусированный на цель. Племянник его, Лот, тот не умер, просто ушел. Тот же самый реальность, который у нас будет. Но Аврааму все равно надо фокусироваться на цель. На две цели одновременно. Какие цели? Первое, на главной цель, самая главная задача и цель его жизни и судьбы. Дойти до земли обетованной. Дойти до неба. Дойти до неба. Дойти до неба. Не упустить этот взор. Не упустить этот фокус. Не упустить это главное мысль. Это все ради неба. Это все ради неба. Это все ради неба. Это все ради неба. Это все ради неба.
Ni bit zanyatim vijivaniem sivoniashtim. Ni bit zanyatim sivoniashtim sujetoi na stolka żeby patriat fokus ili orientiri. Nada siem nam nauczyza segda derjat eta orientir u siebie. Moje słowa, kapsem pastoram pasoswa Boży. Napominajcie ludzi a neba. Poстоянно, каждую неделю, каждый месяц, каждый год. Напоминайте всех о небе, чтобы никто не увлекся временными вещами, что забывают главное. Это первая задача его. Он все равно должен быть фокусироваться на небо. И, выполняя эту задачу, не пропустить небо. Но небо – это просто фокус у него должен быть. И этот фокус, и это воспоминание корректирует его ценности. Благодаря этому он не позволяет себе опуститься и расслабиться до конца, чтобы не остался таким же, как неверующий, который вокруг него. То есть это только то, что держит. Компас, как это, не компас, ориентир, который держит фокус, зор держит его фокус, и ему обуздает его, помогает ему быть обузданным. Второе задача его, это та земная задача, промежуточная, то, что должно быть осуществлено им здесь, пока он на земле. То, что должно быть им осуществлено на земле. И в его случае, какая это была задача? Задача это заключается в том, что он должен стать прототипом. Им должен быть образован новый генофонд. Он говорит, что из тебя произойдет великий народ, новый народ вообще, божественного типа. Но чтобы даже дойти до земной его задачи, мы видим, какие проблемы, какие препоны, столько преград ему было на пути. 25 лет он только ждал и начало исполнения этой задачи. У него не было вообще сына. Без ребенка, как он мог иметь продолжение, как это он станет великим народом, когда он вообще без детей. Надо было ему сдать эти все экзамены. Но эти все экзамены, которые он должен сдать на земле, эти все трудности, которые он должен преодолевать, все равно не останавливают его земную задачу идти, продолжать идти по вождению Бога, продолжать идти. И не останавливает его фокус от главного земля обетования. Значит, то же самое с нами, друзья. Все, что пришлось Аврааму пройти, придется нам проходить. Будут испытания на терпение. Будут испытания разного рода на веру. Будут испытания на выносливости. Будут испытания на предательство. Будут испытания на материальные вещи. Всякое будет точно как у него. Будут испытания на предательство, на женщины, на блуд, на прелюбодеяние. Вы думаете, это у вас не будет? Будет. Он наш пример, этот Авраам. Где-то падал, где-то выстоял. И со всеми нами будет то же самое. Не будет такой случай, что ты, христианин, живешь в Боге и никогда не спотыкнешься и никогда не упадешь. Будешь падать. Но не это тебя делает праведным. Но то, что тебя делает праведным, не то, что Бог тебя никогда не искусит. Или никогда у тебя нет искушения. Будет искушение. Но то, что тебя делает праведным, в том, что ты будешь, падая, будешь набирать достаточный фокус и достаточные силы, чтобы падая, вспоминать, куда ты идешь. Вставать и тут же продолжать держать фокус. И идти, что мой фокус неба. Я его добьюсь. Чего бы там не стоило. Мой фокус идти послушание голосу Божьему в земле обетованной и войти на этой земле. Послушаться ему. Я падаю, но я стану. Помните, был у него испытание голода. Он падал, Шем.
Tem что место того, чтобы остался на месте. Землю, куда Бог его привел, и весь стоял, чтобы Бог дал обеспечение. Что он сделал? Он пустился, сдал назад, дал заднее и пошел в Египет. Ну, Авимелек. А потом на дороге, там у Авимелека пришлось, ему говорят, это твоя жена? Он говорит, нет, это моя сестра. То есть лукавство всякое. У нас будут тоже моменты разные, друзья. Это тоже называется падение определенное. У кого-то разные падения. Кто-то срывался, кто-то гневался, кто-то смотрел на то, что нужно, кто-то нервничает, кто-то... Каждый день у нас будут разные ситуации. Не это важно. Важно то, что делает человека праведником. Праведник семижды падает, но встает и фокусируется дальше и идет. Кто-то повышает голос на жену, кто-то на мужа, кто-то что-то еще так делает, кто-то обижается, кто-то не прощает, кто-то... Какие-то мелкие вещи так будут, а у него вообще еще покруче было. То взял служанку вообще, превратил ее в жену и так далее. И все равно, то есть Бог что хочет нам показать? Хочет нам показать о том, что будут атаки. И будут вещи, которые захотят нас отвлечь. Все эти атаки и все эти искушения имеют одно только цель. Сбить тебя с пути. Сбить тебя с пути. Отвлечь от цели. То есть не то, что падаешь, не падаешь. Падаешь, не падаешь, это не главное. Цель это всего сбить от цели. Повернуться вспад. Повернуться обратно. Или в сторону. Съехаться. Прекратить. И сдаться. Вот то, к чему дьявол преследует. Так что если вы один из тех людей, которые заметили, что вы несовершенны, из-за этого вы быстро расстраиваетесь. Потому что Бог мне сказал за этого человека на прошлой неделе. Бог мне говорит, что на этой лидерской школе будут люди, которые я хочу сильно использовать. Не меньше, чем тебя. Но они имеют огромные недостатки. И это недостатки заключается в том, что они постоянно расстраивают на себя. Именно расстраивают тем, что обнаруживают свою слабость. Что они несовершенны. Они расстраиваются от того, что они постоянно где-то спотыкаются. Или постоянно где-то падают. Или где-то... расстраиваются от того, что они где-то подводят себя же, тем более Бога. И Бог мне сказал, скажи об этом людям этим, что это нормально. Не жди, пока ты станешь совершенным, прежде чем послушаешься Богу, или прежде чем ты будешь исполнить волю Божию. Ты никогда не станешь совершенным, это никогда не наступит. Пока ты здесь воплоти, никогда этого не наступит. Не поверь, кто тебе скажет, что он совершенный, или ты станешь совершенным, он сам не совершенный. Никто не станет совершенным, кроме Бога. Поэтому это нормально. И Бог мне говорит, скажи им, что сама жизненный сам жизненный наш путь, это путь постоянное совершенствование. То есть надо, сколько ты идешь, тем ты будешь стать больше. Сколько ты идешь, столько ты будешь обнаруживать у себя слабости. Сколько ты будешь идти, столько будешь обнаруживать, что ты еще не достиг. Так же, как это было с Авраамом. Он шел, падал на каждом шагу. Во что только можно падать, он падал туда. Во сколько что только можно придумать, он туда попал. Но молодец, что как падал, так и вылазил. Поднимался, вылезался оттуда. Поднимался. Как падал, так и поднимался. Но он повылезал и все проблемы. Он выходил из всех, но и продолжал идти. И продолжал идти. И продолжал идти. И Бог не сказал ему, я передумал. Потому что ты такой несовершенный. Передумал, я другого сейчас поищу. Нет, потому что призвание и дары Божьи, они не предложены. Бог сначала призывает человека, Бог же все знает. Бог причем знает не только то, что ты такой сегодня. Бог знает все о тебе от начала до конца. Бог не только знает тебе, что ты, когда ты хороший.
Бог знает, когда ты еще не падал, что ты будешь падать. Бог знал, какое ты еще несовершенство, которое ты из себя еще не обнаружил. Ты думаешь, как это у тебя не будет. А Бог уже знал, что это будет до того, как Он тебя призвал. То есть Он тебя еще не призвал, Он уже знал, во что ты будешь падать. То есть Он видел эти все вещи, которые ты пытаешься сейчас скрыть от Него. Причем все эти вещи, которые ты пытаешься загладить и объясняться ему, и уговорить его, в чем ты пытаешься его уговорить, он притом увидел это все до того вообще, как тебя избрал. Но он видел тоже другое. Он видел, что ты будешь бороться с этими твоими несовершенствами, с этими твоими слабостями. Он тоже видел, что ты будешь стараться, ты будешь бороться против, ты будешь простираться, ты будешь сражаться. И поэтому он тебе и доверил все равно этому призванию. Неплохо было бы нам с вами прочитать всю книгу Бытие, 12 главы Бытия, до 45 главы. Но хотя бы 22 главы Бытие до 25 главы. Прошу прощения, 12 главы по 25 главы. Теперь 5 жизненные вопросы. Стоит или не стоит его начать? Уже 9 часов. Не, может быть, завтра. Завтра у меня другая тема, в принципе. Но я могу перенести это на завтра, потому что моя жена где-то здесь, она мне скажет, что уже время. Если мне сегодня, тише, если мне продолжить сегодня, тогда мне придется закончить 9:30. Не в 9, а 9:30. Нормально? Хорошо, кто за кого завтра, поднимите руки. Кто за сегодня, поднимите руки. О, хорошо, тогда побыстрее. Начнем сегодня. 2 раза больше, чем завтра. Первый вопрос, который Бог мне проговорил в этом сне, это вопрос, куда я иду? Куда я иду? Это вопрос, который отвечает на вопросы, это пункт, который отвечает на вопросы цели. Это не просто куда я иду. Но типа, это с одной стороны, куда я иду на небо. Так, вы помните Авраама. А потом, куда я иду на земле, пока дойду до неба. 2 направления, да? Но первая главная задача, если вы не ответите, или ответите, что вы только идете к тому, чтобы стать политиком, или миллионером, или что, получается, что вся ваша жизнь, вся ваше стремление заканчивается здесь на земле. Значит, вы уже потеряли ориентир с самого начала жизни. Значит, куда мы идем прежде всего, не забудьте. Первое главное наше призвание – это наследовать жизнь вечную, небо. Это с одной стороны. Но до того мы же пока еще дышим и живем здесь на земле. Значит, этот вопрос тоже отвечает на вопрос задачи, цели, которые Бог дал нам здесь, на земле.
Это отвечая на вопросы цели и задачи, какие есть перед нами. Это понятно или непонятно? Но, отвечая на этот вопрос, и вам надо будет ответить на эти вопросы. Не только на вопросы первые, которые я дал, но на эти тоже. Эти вопросы вам надо уже отвечать в книге для меня, в вашей тетради. Вы поняли, да? Но, отвечая на эти вопросы, отметьте себе пункты следующие. Первый пункт. Имейте в виду, что когда Бог призвал Авраама, Он сказал ему, что Он ведет его в землю, которую Он ему укажет, и не сказал ему эту землю, он просто сказал землю обетованную, или землю, которая обещанная. Но он не дал ему ни адрес, ни описание, четкости не было. Имейте в виду, что это не страшно, если вы на сегодняшний день не сможете конкретно сказать, что вот конкретно я буду министром. Я знаю, что я иду в политику, но я точно конкретно знаю, что я призван быть министром культуры или премьер-министром. То есть иногда Бог вам это не скажет. Он просто даст вам понять в общем, заганное понятие, к чему Он вас призывает. То есть иногда эти откровения, куда я иду, оно приходит по мере послушания и выполнения поэтапной задачи. То есть иногда это от верности в малом зависит. Иногда вы не будете знать сразу, а иногда будете знать сразу. То есть просто имейте в виду, потому что некоторые расстраиваются. Допустим, когда Иисус явился мне, когда мне было 19 лет, Он мне показал, что я говорю людям, проповедую, люди исцеляются. Он мне показывал, чем я занимаюсь. Но он мне не сказал, это что, евангелистом быть, потому что евангелисты собирают тоже эту толпу. Или учитель, или пророком, или пастором, или апостол. Я не знаю, что такое апостол в то время. Но по мере того, как шел, поэтому, когда кто-то спрашивает, я говорю, я не знаю. И я расстраивался, что Бог всем говорит, а мне не говорит. Оказывается, с Авраамом то же самое и было. Следующее, что вы должны себе отметить. Даже в том случае, когда Бог вам показывает, куда вы идете, какие задачи вы должны решать, иногда Он вам откроет только ближайшие задачи. Иногда Он вам не раскроет до конца задачи. А иногда Он раскроет только конец. И подробности вам не раскроет. Для этого нужно возрастание. Потом нужна решительность. Нужно для этого посвящение. И нужно возрастать к зрелости, чтобы понять эти все вопросы и отвечать. Притчи 25:2 говорит нам о том, что Господь закрывает, откройте, пожалуйста, Притчи 25, считайте это стих, 2 стих. И Матфея 7 глава, 7 по 9 стихи. Но надо только притчи читать. Притчи 25:2. Слава Божья облекать тайною дело, а слава царей исследовать дело. Бог есть Бог, а мы есть Его цари. Это слава Божья, это Его достоинство, скрыть вещи. Иногда Он будет скрывать от нас наше все, что будет с нами на будущее. А то мы испугнемся, мы инфаркт получим. Если Бог бы сказал Аврааму, что 25 лет не будет детей, он бы вообще отказался. Если бы Бог показал ему все проблемы, которые ему придется, что ему надо жертвовать, он не готов был. Это слава царей, это слава Бога, это Его слава. Не все раскрыть, скрыть дело, обкрывать тайной дело, облекать тайной дело. А это также слава царей, а мы цари и священники. Это слава нам с другой стороны. Раскрывать, бежать за Богом, бежать за Ним
и исследовать, раскрывать через исследование, через подготовки, через копание, выкопание, через черпание, открывать, через исследование, раскрывать эти дела, которые Бог закрыл. Потому что по мере того, как мы черпаем, как мы копаем, как мы исследуем, мы ближе знаем. Мы приближаемся к Нему, больше знаем и больше открываем. По мере нашего роста мы будем понимать некоторые вещи, что Он хочет, чего конкретно Он хочет от нас. И в этом Матфея 7, 7 по 9 стихи также говорится о том, что ищите, просите и получите, да? Ищите и найдете, и стучите, и то же самое. Это от одного уровня на другой. Сначала просить это не тяжело, но искать уже тяжелее. Потом стучать это уже больно. И вот надо все эти процессы порой пройти, чтобы все понять, к чему, какой задачей, с каким целом Он призывает нас. Второй вопрос, который Бог мне сказал. Первый вопрос: Where am I going? Куда я иду? Второй вопрос: Am I going in the right direction? Иду ли я в правильное направление? Правильно говорю? Или как по-русски лучше сказать? Правильно ли я иду? Правильно ли я иду? Иду ли я в правильное направление? Но слово направление важно. Иду ли я в правильное направление? В правильном направлении. В правильном направлении. Прошу прощения. Иду ли я в правильном направлении? Это речь идет о вопрос, который отвечает на вопрос pursuit. К чему стремлюсь? Это вопрос, к чему стремлюсь. Так? Не к чему стремлюсь, а по-другому. Целеустремленности, да, или нет? Короче, это какой вопрос отвечает? Это вопрос отвечает на такие вопросы. Давайте я вам помогу подробнее. Это говорит о том, иду ли я вперед, или иду вообще в обратное направление к моему призванию. Иду ли я в правильное вообще направление. Бог хочет, чтобы я служил в Америке, а я стремлюсь идти в Швейцарию. Иду ли я вообще, я не потерял ли дорогу вообще? Земли, да. Это тут вопрос земли. Это не вопрос неба. Вопрос неба был первым. А это уже на земле, имеется в виду. Иду ли я, и касается неба тоже. Иду ли я в правильное направление. Образ моей жизни сегодня доведет ли меня до неба или нет. Или только на земле. Но тут все эти вопросы, они имеют два, как вам сказать, две стороны, два спектра, две стороны медали. И небо – это далекая цель, и земное. Нет. В каком направлении иду, это значит, иду ли я вообще, направление, обратите внимание на слово направление. Если Бог меня призвал, допустим, стать евангелистом, а я иду стать пастором, это правильное направление или нет? Вот об этом направлении, обратите внимание, направление. Если Бог меня призвал, служить, допустим, женщинам, а я хотел, а я готовлю и занимаюсь всем, чтобы служить детям. Это правильное направление или нет? Вот, об этом же обратите внимание на направление. Поэтому эти список книг, которые я вам дал, особенно мои, очень важны. Помните, вначале я вам дал список книг. В каком направлении иду? Это вперед или назад?
то, что я делаю на сегодняшний день, приближает ли меня тем задачам, той цели, которые Бог ставит передо мной. Или я вообще третий, или я вообще стою на месте. Или я вообще не двигаюсь никуда. Или я вообще двигаюсь на обратную сторону. То, что я сейчас делаю, приближает ли меня? Мы все знаем, что никто не может просто взять каждый, в один день, в один момент и сразу прийти к цели. Это, помните эти вопросы, как Бог, почему Бог мне задал эти вопросы? Он говорит, что наша жизнь это не спринтовский бег, а это какой? Марафон. Если это марафон, значит направление важно. Если это марафон, цель важна. Если это марафон, никто сразу не прибежит, уже прибежал. Эти вопросы нужны, чтобы жизненный путь, жизненный бег, жизненный марафон совершить успешно. Помните, с этого я начал. Что эти вопросы нужны были, чтобы каждый успешно закончил жизненный путь. Чтобы каждый правильно закончил жизненный путь. Успешные, оперативные совершить, чтобы он не тратил, он не растиранжировал жизнь. Эти вопросы важны, чтобы меня растиранжировали, да? Растиранжировать жизнь. Чтобы не растиранжировали жизнь. Это важные вопросы для этого. Потому что в основном люди, которые вокруг нас, так и растиранжируют жизнь. Вторая книга Царств, 18 глава. Нет, хорошо, все-таки. Давай 1 Коринфянам. 1 Коринфянам, 9 глава, 24 по 27 стих. Второй царь будет попозже. Не здесь, не в этом пункте, в другом пункте будет. О чем разговор, не понял. Какие стихи, пастор? Повторите, стихи пожалуйста. 1 Коринфянам 9, 24-27. Не знаете ли, что бегущие на ристалище бегут все, но один получает награду? Так бегите, чтобы получить. Все подвижники воздерживаются от всего. Те для получения венца тленного, а мы нетленного. И потому я бегу не так, как на неверное, бьюсь не так, чтобы только бить воздух, но усмиряю и порабощаю тело мое, дабы, проповедуя другим, самому не остаться недостойным. Видите, он здесь сравнивает наш жизненный путь как на бег, с бегом. Это бег. А чтобы бежать, это нужен фокус. Это нужна концентрация. Это нужно усилие. Притчи 19, 2-3 стихи. А где нужно бежать, нужно ответить на призыв Бога и бежать на исполнение этого призвания, как Павел делает. Но недостаточно просто бежать. Надо бежать с разумом, разумением, чем ты занимаешься, что ты делаешь, пониманием. Нехорошо душе без знания, и торопливый ногами оступится. Глупость человека. Многие люди хотят что-то делать, и даже бежать что-то делать, но из-за того, что они бегут без знания, они на самом деле оступают. Торопливый, как там написано, оступится. Ногами оступится. Торопливый ногами оступится. Что это значит? Если нужно бежать, нужно еще уметь бежать. Это как я однажды, меня поставили, я всегда бежал в школе. И я привык бежать быстро и занять первое место. Но я не знал, что была разница между 100-метровкой и 1500 метров. Как когда сказали, сейчас будет 1500, как я рванулся.
торопливый ногами, без разума, без знания оступится. Он идет потом назад. Как я побежал, рванулся так, стоп вместо, потом 150, а потом вижу, так, бегу. Такое впечатление, что я бегу назад. Бегу, оказывается, назад. Потому что меня начали обгонять, те, кого я уже обгонял. А начали меня обгонять, а я... они обгоняют. Потому что я без подготовки, я не знал, я не разбирался. Так часто бывает со многими людьми. Они думают, что главное для них нахватать какое-то призвание, нахватать какую-то эмоцию, нахватать какую-то ревность. И говорят, все, побежал, ну поехали. Он побежал. Ну что толку? Когда ты побежал без знания, нехорошо душе без знания. Потому что торопливый ногами оступится. Нехорошо душе без знания. Нехорошо душе без знания. Нехорошо душе без знания. Знание самое необходимое условие до того вообще, как начинать бежать. Вот почему эта школа нужна. Это самая необходимая потребность, требование до того, как вообще старт сделать. Как даже стартовую площадку стать. Надо набраться знаниями. А то будешь уступать. А то будет идти не в то направление, будет идти в обратное направление. Помните, мы говорим, в каком направлении ты идешь? Вперед, назад, на место. Те, которые в основном идут назад, это те, которые стараются что-то делать без хорошей подготовки, не набрав достаточное знание. Хорошо, давайте все-таки мы вторая книга Царств все-таки прочтем. Вторая книга Царств, 18. Но много там надо считать. 19 стиха по 30. 18 глава, 19 по 30. Слушайте внимательно. Вам не надо его открыть, просто запишите и слушайте эту историю. Очень поучительная. Ахимаас, сын Садоков, сказал Иаву: «Побегу я, возвещу царя, что Господь судом своим избавил его от рук врагов его». Это после смерти Авесолома. И этот человек говорит военачальнику, что побегу и сообщу царю об этом, что Бог избавил царя Давида от его сына Авесолома. И он говорит, сам себе волонтер, побегу. Дальше. Но Иоав сказал ему: «Не будешь ты сегодня добрым вестником, известишь в другой день, а не сегодня, ибо умер сын царя». И сказал Иоав Хусию: «Пойди, донеси царю, что видел ты». И поклонился Хусий Иоаву и побежал. Но Ахимаас, сын Садоков, настаивал и говорил Иоаву: «Что бы ни было, но и я побегу за Хусием». Иоав же отвечал: «Зачем бежать тебе, сын мой? Не принесешь ты доброй вести». И сказал Ахимаас: «Пусть так, но я побегу». И сказал ему Иоав: «Беги». И побежал Ахимаас по прямой дороге и опередил Хусия. Давид тогда сидел между двумя воротами, и сторож взошел на кровлю ворот к стене, и, подняв глаза, увидел: вот бежит один человек. И закричал сторож, и известил царя. И сказал царь: если один, то весть в устах его. А тот подходил все ближе и ближе. Сторож увидел и другого бегущего человека. И закричал сторож привратнику: вот еще бежит один человек. Царь сказал: и это вестник. Сторож сказал: я вижу походку первого, похожую на походку Ахимааса, сына Садокова. И сказал царь: это человек хороший и идет с хорошей вестью. И воскликнул Ахимаас и сказал царю: мир! И поклонился царю лицом своим до земли и сказал: благословен Господь, Бог твой, предавший людей, которые подняли руки свои на господина моего царя. И сказал царь: благополучен ли отрок Авесолом? И сказал Ахимаас: я видел большое волнение, когда раб царев Иоав посылал раба твоего, но я не знаю,
что там было. И сказал царь: отойди, стань здесь. И отошел и стал. Вот пришел и Хусий, и сказал Хусий: добрая весть господину моему царю. Господь явил тебе ныне правду в избавлении от руки всех восставших против тебя. И сказал царь Хусию: благополучен ли отрок Авессалом? И сказал Хусий: да будет с врагами господина моего царя и со всеми злоумышляющими против тебя то же, что постигло отрока. И смутился царь, и пошел в горницу над воротами, и плакал. И когда шел, говорил так: сын мой Авессалом, сын мой Авессалом, о, кто дал бы мне умереть вместо тебя? 30, до 30 стиха. Это я уже Ты дальше. уже, да. Слушайте, что произошло. Ахимаас, он вообще-то самый одарованный. И все слугов, или как их, бегсов, или как их назвали? Из всех бегунов царских. Как? Гонцов. Из всех гонцов царских. Он был самым одарованным. И его знали, он был настолько одарованный, что он уже прославился. Он известный. И царь привык к тому, что когда он бежит, значит, что-то хорошо будет. Что-то хорошо. Но в этот день Хусий, Иоас, или как Иоав, военачальник, говорит: раз сегодня умер сын царя, Ахимаас, ты способный. И ты самый лучший. Но ты же еще не знаешь, что происходит, ты не разбираешься. Ты не беги, потому что это даже и неразумно, потому что царь привык видеть тебя с хорошей вестью. А это его сын погиб сегодня, поэтому сегодня не побежишь. И говорит, что Хусий, ты побежишь. Тот говорит: нет, у него была ревность хорошая. То есть Иоав послал Хусий. Тот побежал, но Ахимаас такой талантливый, такой ревностный. Ураган. Но одной ревности не хватает в этом царстве, чтобы совершить Божье дело. Одной ревностью мало чего можно достичь. Одной ревностью ты можешь уступиться назад, если ты не подготовишься до конца. И когда он побежал, он действительно такой способный. Настолько, что он даже перегнал того. Перегнал его. И раньше доехал. Раньше добежал. Но когда он добежал до царя, царь ему говорил: оружие нового сегодня. А он-то понимает, что он только тогда понял, что он не разбирался. Он просто там видел, что шум какой-то был, не разбериха. И он говорит: а я не понял, что там произошло. Я, в принципе, знаю, что там произошло, что должен быть оружие, но я не понимал, что там подробно произошло. Он говорит: а чего ты тогда побежал? Чего ты тогда побежал? Он говорит: он, его отодвинул. Это человек потерял репутацию раз и навсегда. Торопливыми ногами оступиться. Он попортил его репутацию. И талант не помог. И способности ему не помогли. Торопливыми ногами оступиться. Почему? Раз ты не знаешь, чего ты не подождал? Лучше бы подождать. Набирать знания, получить информацию верно, достоверные. Слушайте, время подготовки – это не потерянное время. Не зря потерянное время. Люди зачастую думают: ну зачем мне ждать? Зачем мне еще тратить 2 года на подготовку, 3 года, библейскую школу? Не, я сейчас побегу все, добьюсь. А не понимаешь, что когда ты готовишься, вот это момент и время подготовки – это время усиления, это время набрания знания, а не хорошо душе без знания. Нехорошо душе без знания. И тот, который побежал, он получил инструкцию. Братья и сестры, чтобы нам важно в этом царстве, это ведет нас к следующему вопросу. Самое главное не бежать. Я еще, давайте закончим этот вопрос. Самое главное для нас не бежать.
Вы исполнение наше призвание. А самое главное сначала найти возможность заняться собой, подготовиться хорошо. Допустим, я вам пример покажу. Все то, что мы сейчас видим по Царству Божьему, когда наша церковь началась перед Богом, я первый год молился от 4 часов до 6 часов каждый Божий день. А в тот день, когда я проповедую, если я проповедую сегодня, допустим, да, 7 часов вечера, я не выходил из дома с 2 часов дня. Я закрывался, никто меня не может видеть. Молился до 7, до 6, а потом одеваюсь и еду. То есть, а потом, вы все знаете, я делал то, что называется 10 лет уединение, да? И я буду потом еще больше рассказывать об этом. Но я делал это, не ездил вообще. Первые 7 лет нашей церкви вообще никуда не ездил. И делал уединение это. 10 лет каждый Божий месяц подготовка. Быть уверен, что я вооружен Богом. Быть уверен, что я получил правильную инструкцию. Быть уверен, что он меня напичкал, не напичкал какое-то слово, означал, нарядил, снарядил, он меня снарядил. Иов хотел, он не ждал, чтобы Иов, его начальник его снарядил, он не ждал, ему не надо было. Но без снаряжения бежать, что-то делать, это трата жизни. Торопливый ногами оступится. Спасибо. То есть он потерял все. Он стал хуже, чем того. Тот получил похвалу, а этот получил отстранение. Его отстранили. Третий вопрос, который нужно задать. What is my pace? Pace. Какая у меня скорость, да? Скорость. Не, как это называется? Темп. Темп, да? Какой у меня темп? Какой у меня темп? Или какой-то синоним есть на темп? Какой у меня темп? То есть, бегу ли я быстро? Или иду медленно? То есть, это отвечает на вопрос, медленно, быстро, или вообще я только хожу? Или бегу, а? Скорость, да, это вопрос отвечает на скорость. Или рывками, да? Это вопрос скорости. Это вопрос скорости. Медленно, быстро. Да. Да, медленно или быстро. Что это значит? Отметьте себе, когда вы будете отвечать на этот вопрос. Да, важно нам исполнить свое призвание, предназначение, но нужно также определить для себя свою скорость. Нужно определить для себя свою скорость. Чтобы не выдохнуться. Вы помните, когда марафон бежишь, да? Либо ты, как я, силой и выдохнулся. Либо ты определи твой темп. Какой, скорость, какая у тебя будет. Ну, рассчитать надо. Рассчитать надо свои силы. Свои скорости. Почему это важно? Очень важно, чтобы мы не побежали впереди Бога. И очень важно также не оставаться стоять, когда Бог говорит беги. Не замедлить, да. То есть не подвести Бога. Что он говорит, давай, поехали, а ты говоришь, а я не слышал. Но человек, который бежит впереди Бога,
Что это значит? Это когда человек бежит, как вот Ахимас, это без инструкции или без адекватной подготовки. Нужно всегда бежать по инструкции, по приказу. Надо, прежде чем предпринимать какие-то серьезные шаги в своей жизни, промолить и быть уверен, что ты имеешь подтверждение, доказательства и руководство от Бога. Потому что люди потом разочаруются в конце концов. А что значит бежать, когда Бог, что значит оставаться стоя, когда Бог говорит бежать? Как это, почему это опасно? Потому что человек, который идет или бежит слишком медленно, или стоит, когда нужно было бежать, он пропустит возможности жизненные и Божьи возможности. Тогда ему придется самому добегать. Ему самому придется своими силами уже идти. Потому что Бог уже ушел. И уже нет Божьего обеспечения, Божьей силы, Божьей благодати, чтобы это делать. Приходится тебе это делать своими силами. Вот почему молитва, пост, богоискание очень важна, чтобы мы правильно совершили свое поприще на земле. Потому что через молитву, пост и богоискание ты слышишь четко Бога. Ты четко знаешь, что когда нужно делать. И вот почему нужна подготовка, чтение, образование, подготовка через опыт, обучение, учеба, чтобы не пропустить те возможности, которые Бог дает. Я уже не буду читать место Писания. Евангелие от Луки 19, 41-44. Там Иисус начал плакать об Иерусалиме, потому что они пропустили время посещения своего. Евангелие от Луки 19, 41-44. Чтобы мы не пропустили время посещения нашего, мы должны знать, когда Бог нам говорит, вот сейчас время, вот сейчас возможность. Беги, не продолжай стоять. Вот вопрос вам. Какой вы сейчас в состоянии? Бегите или стоите? Медленно или быстро? Кто еще не читал мою книгу, я добавлю к этой списку, который я вам дал. Жизнь – это время, или как эта книга называется? Жизнь – это время. Вот это нужно было бы читать вам здесь. Жизнь – это время. Четвертый вопрос. Am I aware of distractions? Насколько я фокусирован? Это вопрос фокуса. Насколько целеустремленный или насколько фокусирован на цели. Насколько я фокусирован на цели. Что такое фокус? Допустим, зачастую мы с вами приходим на проповеди, так? Не забудьте, что на эти все вопросы надо отвечать в тетради, хорошо? Вам надо подробнее отвечать на эти вопросы, конкретно. Не просто я в духе, это самое, конкретными фактами. Если вы призваны быть бизнесменом или быть это самое, цифрами, надо это все доказать. Вам надо доказать все свои ответы. Цифрами, исследованиями, статистикой, подтверждениями, цитатами и так далее. Не просто в духе надо отвечать. Вы понимаете меня? Это практическое занятие, практические ответы требуются от вас. Практические ответы. Что значит фокус? Допустим, часто вы видите, мы приезжаем в церковь, послушали какую-то проповедь, так рвет, горит, он сейчас обижает, что-то делает. А потом кто-то позвонил, алло, привет, поболтал полчаса или час в телефоне. Так хорошо стало. Уже забили, что было на проповедь. Потому что люди не умеют удержать фокус. Не умеют фокус. Даже если тебе звонили миллион раз, в тебе должны оставаться вот этот твой фокус. То ли небо,
то ли твои жизненные призвания, то ли то, что я должен делать. Поехал туда, на отдых, отпуск, уже забыл, о чем чего начал и так далее. Поэтому нужны бумаги, нужны записи, нужны инструкции по дням. Это то, что я должен делать в этот день. Фокус. Оно тебе помогает держать фокус. Это то, что мне должен напоминать. Инструкции, помощники, лидеры, расписание, как это называется, дневники и так далее. Вот эти все помогают нам держать фокус. И чтобы научиться работать с этими дневниками и так далее, есть книги, жизнь, время, есть книги о времени. Трейси, по-моему, да? Брайан Трейси написал какую-то книгу о времени. И так далее. Короче, я не помню, как называется. Короче, вам надо, наверное, поискать. Короче, надо знать, как держать себе фокус. Как держать фокус. Помните, Авраам, у него были постоянно эти проблемы. Пока он ждал Исаака, потерял фокус, пошел с Агарь, благодаря жене. Пока он ждал прорыв воду и источник, питание, он пошел в Египет и так далее. Постоянно одна из самых главных проблем, которые у вас будет в жизни, это будет связано с фокусом. Грех отвлекает. Люди отвлекают. Лот появляется. Первая жена, вторая жена, третья жена. То есть фокус. Фокус – это самый главный вызов, который вы будете иметь. Это самая главная трудность. Это то у тебя настроение поднимается доверху, хочешь бежать. То настроение плохое. Надо так уметь регулировать свои чувства, свое желание, свою жизнь, что эти все настроения тебя не выбивают и не влияют на твои направления, на твои цели, на твои задачи. Фокус – это важнейший вопрос, друзья. Намерен это делать, все, держи фокус. Напиши, если надо, в холодильнике, зеркало, где угодно. Держи секретариат, каждый день, чтобы тебя напоминать. Или набивай это у себя мобилки, чтобы тебя напоминать. Что хочешь сделать, фокус надо научиться держать. Особенно главный фокус в жизни. Пятый вопрос. When and how do I wish to get to my destination? Когда и как хочу попасть, хочу дойти до своей цели, что-то подобное. Как его сказать? Когда планирую попасть туда? Когда и как планирую попасть? Когда и как хочу попасть. Как и как? Вот, наверное, или никак. Когда, Как и когда, да? Когда и как. Именно когда и как хочу попасть к своей цели. Хочу дойти до своей цели. Какое время и каким образом, да? Когда и каким образом. Когда и каким образом хочу дойти. Когда и каким образом хочу дойти. Вы помните, я вам сказал, ответы должны быть практическими. Поэтому мы призывали вас считать эти самые доказательствами, рисунками, картинками, цифрами, все. Фамилиями даже, если где-то нужно. Фамилиями, именами, телефонами, все. Подробно. Что это значит, друзья мои? Когда и как я хочу попасть в свое предназначение. Это вопрос планирования. Планирование. Это вопрос планирования. Что значит план? Многие из нас не умеем строить планы, структура и система. Тут вопрос идет о планировании, структура и системность. Вам надо четко
Raspisat plane, structura, sistema, kakve da idiote do to iseli, katorve sebia planiro ete. Eta planirovanie. I tut mnogie iz nas ustupaju. Proigrivajem. Eta sposobnost vidit šuš daše v period. Eta sposobnost vnikat v detali. Eta sposobnost razbirat do melušah, být skrupulóznym. Eta sposobnost být дотошными и просчитать, рассчитывать все до мелочей, до подробностей. И стратегический подход к решению вопроса. Евангелие от Иоанна 5:19. Иисус говорит, что Он ничего не делает, если Он не увидит Отца Творящего. Вам надо увидеть схему, планы, схема. Это то, что называется планирование. Тот, кто видит будущее, будет контролировать это будущее. Тот, кто видит завтра, тот, кто увидит завтра, будет контролировать этим завтра. Но кто ничего не видит, то ничего не будет контролировать. Не может, это его наоборот будут контролировать. Им будут контролировать. Последний пункт. Какими ресурсами располагаю, чтобы дойти до этим моим целям? Какими ресурсами располагаю? Поймите, что мы говорим о цели первичное и вторичное. Главное небо, второе на земле. Какими ресурсами? Ресурсы это, конечно, понятно. Самое главное это Бог. Второй ресурс, может быть, это Библия, Слово Божие, или все то, что связано с Богом, молитва, ваши способности себя дисциплинировать. Ресурс следующий может быть ваше тело, плоть, ваши знания, опыт, ваши финансы, ресурсы, деньги, или ваше умение, или ваша способность учиться, или стремление. Какими ресурсами? Все, уже по 10-го. Это первый день. Давайте станем. Возьмите за руки все. Кто доволен, что пришел в школу? У кого нету рекомендаций пастора? Помогите рукой. Вы попали сюда без рекомендаций пастора. Завтра вас не пустим без рекомендаций вашего пастора. Вы поняли или нет? То из другой церкви, не из посольства Божьего. Помогите рукой. Вы не из посольства Божьего. Вам, если есть такие, надо решить этот вопрос до завтра. Потому что эти вещи надо решать. Я не вижу из других церквей. Нету. Есть, да? Если есть такие, подойдите к те, которые из других церквей, вам надо подойти к пастору Елене. Потому что надо этот вопрос решить. Сюда она здесь будет впереди, с правой стороны или с левой стороны Елена Шевченко. С левой стороны будет здесь где-то будет стоять. Возьмите за руки, будем молиться. Даю вам 2 минуты закрыть все глаза и молитесь за себя и о том, что вы услышали сначала. Каждый закрой глаза и давайте каждый помолится за себя. Размышляйте, я хочу, чтобы вы размышлялись об услышанном. Тише музыку чуть. Обнаружите свои сердца, обнажайте себя перед Богом и покарайте себя Богу. И спросите у Него нужную
blagodat, sposobnost, pomazanie, mudrost, terpenie, podgotовки. Все, что необходимо, чтобы стать оружием в его руке. Чтобы стать инструмент славы, который годится к употреблению Отца. Господь, сделай нас этой сосудой. Сделай меня этой сосудой, Боже. Скажите Богу, чтобы Он превратил вас, сделал de вас сосуды к чести. Сосуды к чести, сосуды к чести. Сосуды к чести. Сосуды к чести, которым Отцом будет годиться. О, Иисус. О, yes, Lord Jesus. Посвяти себя ему. Обновите свое посвящение сегодня. Как Авраам, откажитесь от некоторых вещей. Он отказался от родины, от привычной, от всего, что окружило его. Нам надо сдаваться сейчас Богу. Говорю, я капитулирую с Тебя, Боже, сдаюсь. Вот я. Ты имей всего меня, Господь. Вот я, Боже. Возьми меня всего. Полностью возьми меня. И осуществи Твою волю через эту плоть. Кому-то надо пересмотреть все ценности жизни. Все. Надо начинать пересматривать, говорит Господь. Хочу быть сосудом чести. Хочу быть сосудом чести в Твоем доме. Хочу быть сосудом чести, который Ты будешь хвалиться, гордиться. Все, что могу, что смогу, что смогу, что смогу. Помоги мне. Господь, мы подчиняемся себе Тебе сегодня. Пошли нам милость Твою, пошли нам помощь Твою, пошли нам разумение Твое, пошли нам понимание Твое и сердце Твое. Очисти наш разум, наш дух, нашу душу. И сделай нас, Боже, пригодными к Твоему употреблению. Сделай меня пригодными к Твоему употреблению, Боже. Сделай меня пригодными к Твоему употреблению. Сделай меня, Господь, оружие чести, сосуды в Твоих руках, Боже. Именем Иисуса Христа. Оружие чести. Машакалария бахоса лабаланда. Шекаларабокосанта. Погрузи нас в этой воде живой. Погрузи меня в жизнь Твоей. Погрузи нас в обновленный разум. Дай нам способность быть сфокусированы на главное в жизни. Избавляй нас от всякого мусора. Держись фокус. Следи за Тобой до конца. Тебе слава и хвала во имя Иисуса Христа. Весь народ Божий скажет. До завтра.